Его э, миссия это примирение гражданского общества. Есть, э, есть политическая жизнь, а есть сегодняшняя ситуация. На самом деле в Украине есть гражданское противостояние и была, и есть гражданская война. И то, что э, мы как бы этого не признавали и не признаем еще, но э, последствия от этого что в период противостояния на Майдане сотрудники внутренних войск Беркута должны были по приказу стрелять людей по другую сторону баррикад. Они выполняли приказ в любом случае и на совести одних и на совести как бы и на жизни других семей лежит это на сегодняшний день да, это боль и она продолжается. То же самое сегодня ситуация происходит на Востоке. И э, политика политикой, но для меня всегда очень важно было, и я никогда не забуду тот момент, когда 21-20 февраля дошли расстрелы людей на Майдане. я тогда просто, обращаясь ко всем политикам, говорила, забудьте, что вы политики, вспомните, что вы люди. Так вот нам самое главное, не забыть, что мы люди, увлекшись политикой и занявшись партийным строительством ради какой-то эфемерной идеи. У нас есть сегодняшняя ситуация, и вот сегодня хочу вам предложить абсолютно конкретный план действий, что мы, я, каждый из вас можем сделать для того, чтобы в будущем последствия того гражданского противостояния, которое сегодня есть в Украине, было минимиз минимизировано. Что это значит? Есть, возможно, политологи или историки, кто здесь есть. Читали работы, работы очень интересные, о том, что происходило в, э, в Германии, в том числе и в других странах, в которых было гражданское <свят> противостояние внутри. Вот в Германии, например, в 1975 году, в конце 70-х годов, был э, очень жесткий всплеск терроризма. То есть шли убийства и в Германии никак не могли понять, откуда вообще, что произошло. И когда раскрутили ситуацию назад, уже проанализировав все эти случаи, поняли, что когда закончилась э, Вторая мировая война в 1945 году, когда были представители э, да, нацистской Германии, там, были представители совершенно другой части, и когда те враги, да, которые расстреливали, которые служили эстапа, они не были никогда наказаны, и они всосались в новую страну, в новую власть. Когда выросли дети через 20-25 лет, дети совершенно разных противоположных по идеологии направлений, эти дети стали мстить детям друг друга. И это, этот механизм в каждой стране задействуется. И вот э, миссия того, о чем я сейчас вам буду говорить, миссия, о которой мы в дальнейшем будем молчать, она само собой будет работать, это вот миссия это примирение. Гражданского общества. Теперь механизмы и задачи, каким образом мы будем достигать этого. Сейчас Жечка. Значит, мы предлагаем и берем как бы на себя. Мы создали уже такой как бы раду, да, совет. Если у вас будет желание в этот совет войти приглашаем вас. Задача совета, он уже там частично сформирован, это финансирование и создание проекта. Что такое этот проект? Это создание площадки в интернете, портал, сайт. Мы уже сегодня пишем техническое задание, на котором будут размещаться информация на первом этапе о всех семьях, потерявших кормильцев. Причем независимо от того, это семьи бойцов внутренних войск, Беркута, Майдан. Это...